Однажды ты сядешь на берегу моря и будешь любоваться своей памятью. Срок боли истекает тогда, когда ты отказываешься владеть даже ею, понимаешь? Когда жизнь шепчет на ухо твоей недогадливости, что ничего на самом деле у тебя не отняла. Потому что твое – это не то, что ты оставляешь себе, как вещь, купленную в магазине. Не то, что просто присваиваешь себе по кажущемуся праву любви. Не то, что всегда можешь держать в своих руках, иметь в зоне доступа, в возможности прикоснуться. Твое – это то, с чем ты соединил свою любовь. То, что щедро одарил нежностью. То, чем отогрелся, чем наполнился, чем обнял свою душу. Это твои чувства. Если все так, то кому под силу изъять у тебя их, скажи? Вечность забирает только упаковку, остальное ей не по силам. Выйти из боли потери, отказаться от собственности на то, чего больше не держат твои руки. Выйти из боли неполученной любви, отказаться от желания завладеть другим человеком, оставляя при себе свои лучшие чувства, чтобы прожить их. Выйти из боли хронического недовольства жизнью, отказаться думать, что жизнь должна быть у тебя на посылках, как пленная золотая рыбка. Я думаю, что счастья вокруг было бы значительно больше, если бы мы не пытались, как мелкие собственники, складывать все от любимых людей до красивых вещей в свой заплечный мешок, и назначать себя хозяевами. Потому что счастье – это не владеть. Счастье – чувствовать, хранить бережно впечатление. Однажды нам стоит сесть на берег моря, чтобы понять, все, что мы любим, с нами. Не покупайте счастье за свои жертвы.